у меня три из четырех. Три из четырех ночей в Грузии я ночевал у местных, которые приглашали меня в гости. Вчера я немного не успел доделать видео, села батарея на ноутбуке, я пошел искать розетку и проходил мимо кафешки, и там сидел мужик, которого я перед этим видел, и он говорил мне, что я могу поставить палатку на озере. Как оказалось, он работает как раз на этом озере, следит за ним, говорит садись, накормил меня хачапури, хинкали, посидели, пообщались, я узнал много полезной информации, еще больше бесполезной. Он говорит, смотри, можешь палатку поставить где-то переночевать, а можешь у меня переночевать. Ну я, конечно, выбрал у него. В общем, он меня еще раз накормил дома, мне уже реально не лезло, я еле все доел много чего интересного рассказывал. Рассказывал, что служил в Германии, и Путин у них читал лекции, политинформацию, короче. Говорит, курили вместе, сигареты у него стреляли, он тоже стрелял. Говорит, сейчас бы мне его на часик поговорить. Сегодня утром мы пошли на его озеро, которое заросло травой, и это для него очень большая проблема, он не знает, что с этим делать. Оказывается, там еще есть такая пещера и довольно-таки просторная, интересная. Теперь поеду в пещеру Прометея и потом хочу поехать в Сванетию. Дело в том, что нижняя и верхняя Сванетия соединяются какой-то там очень такой стрёмной дорогой, что могут проехать только джипы какие-то, но сообщения между селами есть и все ездят по обычной дороге, объезжают. Но вот я попробую поехать именно так. Не знаю, насколько это реально. Машины ходят, но вот сейчас уже начинается холода. А еще говорят, позавчера там волки съели корову. Только что посетил пещеру Прометея и скажу я вам, это круто вообще. Это то же самое, что Сатаплия, только покруче, намного круче, намного масштабнее, больше. Правда, тут пропетлять на халяву не получилось, и даже за студента проканать тоже не вышло. В итоге заплатил я 7 лари, полную стоимость. Конечно, это так нормальная сумма, но по европейским меркам это копейки. Если вы хотите посетить эти пещеры, то сразу вам рекомендую, едьте сразу сюда, в пещеру Прометея, потому что Сатаплия это то же самое, только в миниатюре. Либо едьте в Сатаплию, вписывайтесь на халяву, как я, а потом просто представьте что-то намного больше и красивее. Хотя в Сатапле есть крутая смотровая площадка. Крутяк, уже есть спелая хурма. В предыдущей машине меня хорошо накормили и докинули до города Цагери. А вот до этой заправки. И судя по всему я ночую сегодня здесь, потому что уже темно. Ну, тут заправщик, такой гостеприимный парень. Все нормально. Можно тут вот постелить мой париматик, спальный мешок. А завтра, наверное, уже продолжу. Хотя тоже машины подъезжают, останавливаются. Может, кто-нибудь меня возьмет еще в гости. Так и не получилось у меня переночевать на той заправке. Вечером приехал хозяин и сказал, здесь находиться нельзя. Ты что, это же заправка. Типа я на заправке никогда не ночевал. Отвез меня в полицию, говорит, в полиции переночуешь. Высадил меня там, ну, я знаю, что грузинская полиция, это отличные ребята, спасибо Миша. Зашел, э -э -э, говорю, а где здесь палатку можно поставить? А самый центр города, а вот, говорит, вот, в центральном парке, буквально 20 метров от полиции. Там ставь, ну, окей. Ну, там, конечно, какой город, такой центральный парк небольшой. Утром решил позавтракать, чайку попить. Надо же где-то кипяточка пробить. На улице встретился мужик какой-то. Тоже начал расспрашивать, ты откуда, да, вот, говорю, из Украины, мне бы кипяточку. Ну, хорошо, пошли ко мне. Пришли, налил он мне кипяточку, заварил я чай. Я в Грузии шестой день, и только один день я не пил домашнего вина. Тогда меня пивом пытались напоить. Так вот, выпили мы по стаканчику, он начал грузить меня всякой фигней. И когда он меня спросил, ты в интернете умеешь работать, ну я ответил, что интернет это понятие как бы такое растяжимое и обширное. Он говорит, ну ты можешь создать интернет. Но ну, я говорю, интернет как бы уже давно создан. Он говорит, нет, ты можешь создать новый интернет для себя. Это говорит, можно сделать всего за две секунды. И тут я понял, что пора валить отсюда, мой мозг больше этого не выдержит. Я сказал, все, мне пора. Он говорит, ну давай еще, еще три выпьем стакана вина и все. Мы выпили только один и вино такое на самогон похожее, такое крепчак. Я, не, ну все-таки договорились на двух стаканах. И вот после второго стакана я уже такой пьяный реально оттуда вышел. Ну и пора валить отсюда, да. Сванете. Тут до Сванете остается фигня совсем. Лентехи, нижняя Сванетия Уже, конечно, красота идет такая. Горы. Красиво. У меня он очередной напарник. Собака какая-то прицепилась. Бежит со мной с города. Я уже даже не знаю, как его назвать. Автондил что ли. За 20 минут ни одной попутной машины. И только одна встречная мой пес всегда со мной. Удалось мне застопить машину километров на 30, что вообще небывалая удача в здешних местах. И вот мы и проехали, уже тут, конечно, красиво, природа такая, и похолодала уже, но трасса выглядит вот именно так. И это еще лучший ее участок. Я думал, тут иностранцы бывают очень редко, может быть, вообще не бывают. А тут все вывески даже дублируются на английском. Есть всякие даже отели. Примерно 70-й день путешествия. Сейчас будет уничтожена последняя консерва, которую я везу с Украины. Паштет, прикарпатский, с куричьим ясом. Выготовлено за старовинным рецептом галичины. Вот так вот эти куры даже после смерти путешествуют и посетили больше стран, чем некоторые из вас. Вам должно быть стыдно. Минут 45 ни одной попутной машины один попутный мотоблок. До следующего села километров 15 по вот такой вот дороге. Горы особенно прекрасны в пасмурную погоду. Красота красотой, конечно, а полтора часа ни одной машины в нужном направлении. Да и в ненужном тоже. Что за фигня, я вот думаю, то ли идти эти 15 километров пешком, и до вечера я дойду туда, к этому селу. Надеюсь, волки днем не нападают, хотя хрен его знает. Местные тут говорят, что тут волки и медведи чуть ли не табунами ходят. Ну, проехала одна машина, но полностью забитая. 17 километров показывает мой GPS. Погнали. 9 километров осталось, 8 позади. И ни одной попутной машины, зато 7 встречных. В шестой встречной машины остановились мужики, спрашивают, ты куда? В верхнюю сванетию, говорю. Ты немножко того? Я говорю, да, чуть-чуть, дурачок. Вот, два раза уже дождь был, но такой, легенький. Если будет ливень, я даже не знаю, что делать, куда прятаться. Идет дождь, я устал, но я счастлив. Счастлив, потому что 17 километров за спиной я таки дошел до ближайшего села, села Ацана. Не встретив ни одной попутной машины. Я не знаю, как я буду двигаться дальше ни одной машины. На все про все у меня ушло 3 часа 15 минут, при том, что по такой дороге и с рюкзаком я от себя такой прийти не ожидал, я думал, я буду идти дольше. Как там говорят в рекламе, Red Bull надо ага, перспектива залишитися в ночи в лисе на удинсе с волками та ведмедями, вот это надо а Red Bull то таке. Через минуту после того, как я закончил снимать прошлое видео, я подошел, встретил мужиков, они когда узнали, что я с Украины, сказали, что в этом селе живет мой земляк, тоже с Украины. Через две минуты я имел ночлег. Да, оказалось вот э, парень из Крыма, тоже Виталик, живет тут. Вот двухэтажный дом. Конечно, красиво. Горы. Дом э, брошенный с ванами, очень много брошенных домов тут. И вот приходи, живи, кто хочет. Большой двухэтажный дом. Вот комната, в которой я ночевал. В этом доме, в этом комнате, э, в этой комнате жила самая высокая сванка, больше двух метров когда-то давно. Ей предлагали продать после смерти э, свое тело в музей, но она отказалась. Урбанская вес сделана 25 лет назад, дает электричество на 20 домов село вот. работают от речки, труба опускается, поднимается. Как оно работает, тренеры знают. Да мой второй день уже здесь. За ночь снега вывалило в горах до хрена. Сегодня еще побуду здесь, может быть какая машина будет туда ехать. Если нет, завтра пойду пешком. Третий день я уже в Цане, никуда я сегодня не ушел и не поехал. Погода хреновая, дождь был целое утро, вот сейчас нету уже. Ездил со сванами, они делали воду там в лесу, водопровод сюда проводили. Помогал им по дождю вообще эти суровые сваны хренячат работают я в шоке просто все здоровые обучары и мы двое украинцев таких хиленьких с ними они говорят давайте разведем костер я думал они шутят все промокшее дождь мощно идет а нет они не шутили реально под огромным камнем с мой рост высотой развели костер поделали все дела, покушали там. Я увидел их дороги. Эти дороги даже бездорожьем сложно назвать. Мы ехали на джипе, переезжали в горную реку, и там ну, просто такое вообще мне дали резиновые сапоги, одежду. Короче, это было весело. Остаюсь еще на день, если будет завтра хорошая погода, то пойду, наверное, пешком, либо дождусь машину. Доброе утро, это мое четвертое утро в Цане. Я перебрался в нижнюю комнату на первый этаж, на кухню. Тут есть печка, поэтому намного теплее. Ночью здесь вторую ночь уже. Всю ночь опять шел дождь и даже снег в горах. Конечно, не здесь, да, только в горах. И сегодня засыпало не только самую высокую вершину, но и другие ближние невысокие горы. Не знаю, что делать. В нашем доме нет электричества, поэтому камера у меня садится. Посмотрите видео от Сани о нашем селе. Если вам хочется убежать от городской суеты, вы вполне можете приезжать в Цану. Здесь много брошенных домов и с вами могут вам выделить один из них. Тут растут яблоки, грибы, валом лесных орехов, недалеко есть река, в которой плавает форель. В лесах бегают всякие животные, вокруг горы невероятной красоты. Но в селе нет мобильной связи, электричество включается только на ночь. Про интернет я вообще не говорю. Ну, короче, поднапрягло меня пребывание на одном месте. Я таки решил выдвигаться. Здесь, конечно, красиво, прикольно, но что-то поднадоело. Погода немного прояснилась. Конечно, желательно было бы выходить утром, потому что идти далеко. До следующего села 20 километров. Следующее село Ужгули. Самое высокое село в Европе, между прочим. И вся дорога идет на подъем. 5 часов осталось до темноты и я очень надеюсь встретить хоть какую-то машину круто минеральная водичка правда попахивает конечно тоже сероводородом но видимо полезная газированная вода есть орехов валом по дороге снег становится все ближе но мне почему-то становится только жарче потому что я быстро иду быстро двигаюсь ни одной попутной машины две встречные я поднялся высоко в горы, тут идет дождь. Очень холодно. Я иду реально среди облаков. Осталось чуть больше 13 километров. И ни одной попутной машины. А еще тут больше не растут орешки. Это очень грустно. 12 километров осталось очень холодно. Но надо мной уже голубое небо. И я надеюсь может выглянет солнышко. Дождь хотя бы не идет, хотя шел снег. Чуть-чуть шел снег но большой позитивный момент, я встретил земляка! Olá. Слава Украине! О, здорово, слава! Ты с Украины? С Украины! Серьезно? Да! Ты с Украины? Да! Ух ты, блин, а откуда именно? С Уганска. Привет, меня зовут Олег! Я Виталик! Виталик, здорово! ты сверху спускаешься, да? Как ты догадался? Ты еще чертовски наблюдачный! А я вот наверх поднимаюсь! А ты откуда? Я иду с, с перевала. Не, вообще сам. Я живу номинально в Киеве. Если в следующем году будет 20 лет, как я живу в Киеве. А. Если я буду там жить. Понятно. Ну а я типа в кругосветке там все дела. Ну вот. я типа того же, но пока я застрял на Средиземноморье и Кавказе и в этой части. Это какая у тебя по счету страна? Одиннадцатая. Одиннадцатая? Я с Европы начал. Ага. Германия, Бельгия. Одиннадцатая страна. Да. И ты едешь в свет. Ну, типа того. Ну, в общем, базе туда, а там Я посмотрим, как будет. Короче, сегодня ровно 8 месяцев, как он путешествует, и такой очень прохаванный чувак. С ним еще обязательно пересечемся. Может, возьму у него какое-нибудь интервью. Выше облаков. Все, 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 хорошо, не буду больше петь. Ну, красота, красотища же. Невероятная просто красота. Круто. Вот оттуда с ней. у меня вторая камера. Что-то вообще пока какие-то. Что-то с ней не так. Тем временем у меня уже экватор. 10 километров позади и 10 еще осталось. И а... когда я планировал это путешествие, я собирался убежать от зимы в теплые страны. Сами зимуйте там по себя в холоде. И что в итоге, блин? Я увидел снег? раньше, чем большинство украинцев. 8 октября на дворе, люди дорогие, что это происходит? Все говорят, Грузия, теплая страна, жара, море. И что я вижу, блин? Где, где, мать его, море? Где жара? Но хорошо то, что я уже на перевале. Это означает, что дальше идти Вроде бы как только вниз мне предстоит 8 километров мне осталось Но большой минус У меня почему-то разболелась левая нога Иду хромаю, но иду Между прочим, перевал находится на высоте 2800 с чем-то метров От Сана, откуда я иду, всего лишь на высоте 1700 То есть я прошел больше километра вверх Появилась мобильная связь Наконец-то я получил смс-ку трехдневной давности, что Заря выиграла в Волыне 3-0. И я извиняюсь. В общем, 3 километра мне осталось. Ну вот и уж гули. 20 километров за спиной и сложный холодный перевал. И я тут. На это все потратил чуть-чуть больше 5 часов. Я горд собой. В Ужгуле по наводке вписался местного жителя по имени Беса. Очень гостеприимный человек. Там уже было до меня пятеро украинцев с Хмельницкого. Мы очень вчера так хорошо посидели. И меня предупреждали, что тут будет опасно, потому что придется пить. Но я не ожидал, что настолько опасно. Все мои друзья и знакомые знают меня как непьющего человека. И, в общем, мне стыдно за себя, потому что удалось им меня спаить вчера, ну, ему в первую очередь беса. Вчера было выпито много алкоголя, последний раз у меня голова болела от алкоголя три года назад в Абхазии. И вот теперь снова. Пили чачу, пили вино. Кстати, чача довольно-таки неплохая. Но на утро было очень плохо. В общем, эти украинцы уехали уже. Я тут остался один представитель. Ужгули, конечно, невероятное село. Просто напоминаю, это самое высокое село в Европе. Виды тут просто шикарнейшие. Вот гараж Хара. Э, древний монастырь Ламария, вроде бы как 12 века. Бабам ход воспрещен. Ну и башни эти исландские, везде. В общем, невероятно, очень красиво. Много туристов. Правда, в самом селе грязь, говно коровье. Но природа крутейшая. Там вот ледник, не ну, знаю, да, может быть, схожу на ледник. Интернет вроде бы как в селе только в одном месте. Будет очень хорошо, если я там видео и получится у меня отдать ноутбук на ночь, чтобы оно загрузилось.